Вот она, рыбка пошла, рыбка. Рыбка, блядь, пошла. Ёбаная в рот, рыбка пошла, нахуй. Вот она, где рыба, блядь, была. Давай. Давай, надо вытягивать еще мужики. Вот она, матка. Давай, пацаны, маленько еще. Вниз, блядь, отсюда. Все. Пришел вниз. Так, вот эту... Погоди, блядь. Тут Катик его убери. На, На себя. а это на себя. А пусть... Давай вывалим матку ее нахуй. А как вы? Вот так вот. Нет. Туда заворачивай. А это пусть матка вычерпаем, чтобы не да, черпать лучше будет. Удобнее черпать. Да. Судаки здоровые. фотограф. Судаки, смотри как. Да. Илюха форсовал, Илюха рыбу любит. Пусть хоть в матке будет, ёбаный мармалет. Эй. Илюша, там уходит нас. Вот теперь все, теперь ничего не уйдет. Все так. Ничего не уйдет. Все вниз. Сваливай в матку. Отшивайте матку. Давай. Да Илюха не Да знает. ты корреспондент брось нахуй. Давай отшивай, Серега. Да, блядь. Вот.